Ладно, раз уж ти включилася, то я запишу, сьогодні 23 березня 2014 року. Я зараз стартую в поход. Спочатку поїду з хлопцями, які їдуть в пробіг на Донецьк. А вже завтра від'єднаюся і поїду в своїх ділах. В общем, такі діла. Стартанув я і опять заблукав в цих дворах, хотів на опростець. Не запам'ятаю, що тут на опростець нема. Поэтому я трошки опаздываю на Майдан. Хотел бы на 9, чтобы подольше побыть. С народом познакомиться. А так, в общем, сейчас это я спускаюсь на этот ебаный мостик. Который меня растрясает за Мобилизация идет полным ходом. Місце нашого старту. Партія Правий Сектор Києвий з'їзд, на якому висунула Дмитра Яруша кандидатом у президенти на виборах 25 травня. Про це журналістам повідомив член проводу партії Правий сектор Андрій Денисенко. Народу підтягується все більше. Якщо до боліску для нас, багато. явно Європейської ради Герман Ван Ромпель, нова Європейської комісії.

Шлях знову тільки три чоловіки. А так, це, також я думаю, що ми, щиро, ми маємо підтримку в Полтаві і маємо підтримку Харкові. Там будуть на місцях приєднуватися до нас. Багато особливо це Харківський веломайдан. Там буде дуже-дуже дуже активна. Дуже, дуже активні люди. Це так. Це так. А те вирішений на, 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 на ніч. Ну, Скажімо, план такий, до Полтави три дні. Будемо зупинятися десь по дорозі, будемо по максимуму їхати, тому що до, до Полтави десь 340 кілометрів це три дні їхати дуже ну, так, напряжно буде, але, але думаю, проїдемо. У нас є палатки з собою, тобто, тобто, все автономно, тільки ми не, не брали з собою їжі, бо будемо харчуватися десь за дорослом. Я думаю, що о, ми їдемо через Єгодин, Пирятин, Лубни, то, то там немає проблем з харчуванням. От, в Полтаві нас повинні зустрічати. Я думаю, що нас якось будуть десь десь випросити. В Харкові також. А з Харкова до Донецька виходить до, до три дні. Не знаю поки що. бо В Донецьку практично ну, немає підтримки. Будемо вже якось. По, Будемо думати по, по обставинах, тому що це досить спонтанне явище і зробилося. практично не планувалося. Три дні. Три дні десь, в четвер вирішили це зробити і сьогодні неділя. А, але мало чи, чи немало, є люди, які вирішили підтримати і вважають це, це дуже добре. Суття. становится больше, больше и больше Сейчас... Движение серьезное затеялось тут Это... Движение по баррикадам Через исторические места Все, зараз я буду крайнім. Вот наша колона переїхала через Дніпро, через Південний міст. І ми зараз рухаємось у сторону метро Харківська бориспільська а потім вийдемо на Харківське шосе. Ми проїдемо по велодоріжці, аби показати, що в Києві є велодоріжки. І вона для велосипедів. Але не для, але не для того, що ви подумали. Це не торговий майданчик, не стоянка для авто. Це велодоріжка. Так мова вже виїхали з Києва. Вже послізник і все. і путь.

Едут, едут. Все едут, они так об этом еще не знают. И солнце мешает. Иван закончился. Дорога тут дуже хорошая. Я тут никогда не был. Теперь я тут побу и буду знать, что тут очень хорошая дорога. Вот, смотрите внимание, офигенная вещь. Через переход можно на лесопеде прямо переехать, не слезаючи. О, вот это круть. Бзив, село называется Бзив. Это конкретный капец вообще. Козлив, козлив. Козлив, козлив. Козлів, зупинка для козлів, тому ми їдемо далі. Так оце ми десь до яготина не доїхали ще. А зараз гострий утренній збор. сегодня 24 марта утро сейчас это в районе 8 часов время хлопцы уже уехали я все размышляю куда мне ехать туда или туда потому что там тоже интересно и там интересно вот. в принципе уже я готов так что я вполне их могу догнать легко и если я так буду успевать каждый день, то нормально, можно ехать. Давай стороны просто неинтересно, что вроде как вместе едем и не вместе. Сейчас еще трошки подумаю. Пока буду собирать вещи. Так нормально, сегодня было очень даже тепло, хотя хлопцы трошки замерзли. Им непривычно. У них спальники слабенькие, конечно такую такой погоды надо получше брать. В общем, тут нормально. Очень даже так оперативно. И место хорошее. Комфортное. Вот, решил я таки ехать на Черкассы. Поеду в свой поход, який планировал. Не хочу менять план. А уже потом, в мае покатаюсь с хлопцами. Надеюсь, там уже бригада побольше соберется. Тогда и день световой будет побольше. Так можно будет, конечно, тогда. Плюс туда-сюда. Сейчас, конечно, с этим труднее. Да и, получается, хлама у меня лишнего много. Так как бы я знал, я бы поменьше добра взял с собой. Можно было бы вообще на легке так прокататься. Скорее всего, тогда и будет так. И велосипед надо было другой брать для этого. Поэтому поеду замки смотреть. Вот, вот наша еще площадочка покажу. Место такое прикольное, стало. Сейчас стартую. Вот село Желтнево называется тут. От него дорога идет вот она. На Переяслав я выеду как раз. И это очень хорошо. Поэтому я смогу побачить сегодня Каневскую ГЭС. А потом, если будет время, так я на трахте миров заеду и там даже заночу и возможно. Я там никогда не был, вот интересно, будет посмотреть. Желтнева, Засело Желтнейва. Это, село Желт Это Наверное, через цей витер ничего не запишет нормально, звуки. Едем, едем, едем. Привет, привет, друг. Привет кстати, даже сразу тут в селе есть лесок, а дальше еще интереснее такие хустелы, хорошенький лесок. Такие сосновые, таких треба. Ну, можно было проехать еще пару км и было бы на... вообще бомбезный. А погода, конечно, вообще супер. Ну, и, кстати, такие пробеги можно устраивать по таким дорогам. Тут же вообще классно. Тут машин майже нема. Вот. А по вот таким лучше не устраивать. По таким дорогам, по таким дорогам их надо только матюкать. Все. Очень интересно узнать, что это за херня. Значит, тут что-то есть. Что-то, ну, что не обозначают? место то схожу гляну. Кто-то специально вешает эти метки какие-то. Я думал, что там, что может тут тоже что-то в лесу Что это такое? Может тут в такая какая-то база отдыха. Или еще хрень. Там машинка в лесу стоит. Перевозы. Розы, розы сосны. Тут классное место. Вот это место для ночевки. Охренительнейшее просто. Вот это нежданчик. Вентиляции, там что подземное сооружения. Или это источник? О, вода. Внизу вода. Прикольно, это источник воды. Нет. он не работает. Хиба что можно опустить туда вниз. Не бой такое место Деброва называется. Зупыночка тут. Может там тоже якийсь лагерь чищешься. Так... Цикавейницка, однако. Пуденківские лесництво и тут тоже ленточки висят. Тынка, без рукам. Не знаю. Вот это интересно. Чика плычка тут чешу. Интересное место, да? А -а -а. Тоже такая же самая ходыночка, всегда было интересно то, что это интересно. тут такие. Тут выращивают высококачественных коровок, кошерных. Это интересный петлажок в парке в Анатолий. Кто такой? Такая интересная. Какая чистая водичка. Вот все сейчас руки ноги помою. Надо только найти куда спуститься. Вон туда. О, мы а вот селекционный центр. Интересно. Ривок. Вот, помню это место. В одиннадцатом году я здесь ужинал. Очень красивое место. На летом тут комаров до да хренища. Сейчас есть. Интересно, яйца что-то цель непонятно. на ничего такого не было. Да и все заехал. Виїхати на берег, там дорога буде. іде той берег. дороги, Бо там такий встречний вітер, що ну його нафіг, що сюди по грунтовці навіть легше їхати. І зрізати рішив. Взагалі, в принципі, непогано так їду вроді по азіму правильно. правильно. Упалося таке цікаве місце, тут прям рай березовий. Щас соку нап'юся, блин. Капець. Як я про нього мечтав. Определить, где вкусный сок совсем не трудно. Потому что мурашки, как и люди, очень любят сладкое. Разных берез, разный вкус. Я с каждой бутылку с разной березы наберу 5 штук. Чтобы хватило было. Хотя долго его хранить сама нельзя, потому что не вкусно будет. на кладбище в лисе. Сразу после этого сока мужик, не мужик, який сидел, это с галстучком был, как будто это, значит, значит, тут турбаза, чи то лагерь, что одна хатинка развалена, вечно мы не везем на вот такие слова, а блин, ёлка, значит, воронка от снаряда. Выбрал еще что-то дорога здесь выбрали, а тут вообще что-то непонятно заросше. Тоже хатинка была. Тут интересно. вот тут люди, когда живут. Хотя цена такая древняя, часа может быть, потом ее вкладывали. Ничего из нее не осталось. -то. Ну, куда-то, там, там он написал что это турбаза какая точно место. Лампочки. Это... Ну, так значит тут люди жили. Сейчас никто не живой. Замок писать Что-то такое электричество. А, так оно может не живуть. И помещения непонятно Встроено. Прям все длится таки <laughs> интересно. Если... А, вообще непонятно. А если тут электричество идет, значит там где село. А там уже ничего нема. Так, значит, там хатка была. На карте обозначено, значит, какой-то национальный парк. Поедем, бачим, где я Собачки. Значит, где-то люди. Интересный такой звук. Это дерево от ветра так трещит. Еще прикольное место. Нет, куда оттуда пришли, и он пришли назад. Место классное. Тут осенние маслочки будут. И горбочки интересные там, несколько штук. Так красиво в ряд стоять. И там еще один. Тут начинается дуже пещерная дорога, но рядом есть тропинка. Вроде должен поїхать. Мне все хочется попасть на берег. Спешить не буду, время есть, решил а экспериментировать Если там тут классно, то я буду знать про эти места. по асфальту поехать не прикольно. Так, горбочки, и тут горбочки. кроме горбочки. Вот. Так интересно. так странно. Какие красивые даже лес. Сосновый переходит в дубовый, потом в борезовый. Тут дуже классно. Пока что так можно ехать. Я чувствую, что скоро берег не про. Мне уже хочется туда выехать. Но хлопно тут. Все на Наверное, берег близко, был. срачи кругом. Юна накидал уже. И тут тоже можжевельник растет. Дубовый лис. Тут можжевельником. Просто костра. Тут ночевать классно. Какая затолка. Мы значит, берег рядом. Совсем Загороженный, да. лес выпадет. Там, тут березки. Месяцами уже такие колюжи интересные. Но точно. Значит, берег рядом. Я так и знал, что куда-то приеду, вот оно. Моня. Водичка чистая. Море. Зараз покупаюся. побежал пердайчик. Я его напужал. Ты не первый зайчик в году. Я, я стоял, это. думаю, не пообедать ли мне здесь. Такое шикарное место. Интересно, Но вот что тут рядом еще есть? Там какие-то березовые лесуги, что-то синее я бачу. А так мне место нравится. Быть заночевать можно. Будет, надо поехать, поехать попробую хотя бы искупаться и сварить курицу в резвом соку, это будет здорово. А. А. Хотя можно на водички добавить, по крайней мере для чая можно. Лебеди, белые лебеди. Получается, я круг объехал и выехал туда, где был. Ладно, поеду купаться. И все, мы ну, Покупался трошки. И поймал бычка. Такого вот руками. Солнце уже. Вот я чайок попью, еще успею выехать на асфальт сейчас быстренько она готовится на таком огне, да еще на таком ветру мгновенно Попробую на березовом чаю какой чаек будет на березовый чай о березовый чай да да вроде слышно если звук записала какие-то крупные звери разбежали в стороны один туда побежал, а второй туда. Вроде как, ну быстро бегает, или кабаны. Там уже так тудум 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 О, прикольно. Тут таких рекреационных делянок куча. Целая. Я решил повернуть, еду вдоль этой отмели. О, ты буду ехать перпендикулярно до захода солнца. И так, по идее, я должен выехать туда, куда надо. Вроде так получается, потому что иначе никак. Назад возвращаться, то есть, тогда богато дальше будет все равно асфальт, чем сюда. А потом еще и по асфальту хуярить лишних 15. А тут такой хорошая грунтовочка, ехать можно даже лучше. Самое, наверное, страшное я уже давно проехал. А вот звери прикольные. Только что тут зверя немерено просто уже троих зайцев бачу а это наверно тоже кабаны так в рассыпную повело и только пошарудила не живуте там в отмелях там где низины там где трошки водички и корни потому что там выкорчено все кругом видно что кабаны гуляют ежик причем весьма дикий вот я приблизился до дамбы я уже давно еду вообще по дамбе я уже приезжаю это уже значок канев дорога и тут что-то похожее на железную дорогу а это уже электростанция и заборонена зона тиски и мостик наверх там может смотровая площадка Значок кричка Дніпро спеціально для тех, хто не в курсі, может быть еще. И мы едем по Дамбі. Вот сама гес. Цікавенько так. Зал машинки. Там кактусы. Так світиться тут усе. Что там зверху? З печином поп'ю побив Поб березову соку з мертвими мурав'ями. Це вже канів. Таке. Прямо от самий центр буду проїжджати. Ніколи не був. Я перший раз побуваю дочі, це прикольно. Я у кивав перший раз вночі був. От. Ще багато до ночі був, перший раз теж, вже не пам'ятаю. Но пару великих городів теж проїжджав ночі. Це прикольне відчуття, щоб потім побачити днем, так це гора була в ту сторону об вон, мене. Там гора все на горі. І в тій стороні гори були високі дома, а тут такого нічого високого немає собі. Железной дороги либо Жаль, подмога не пришла Подкрепление не прислали Нас осталось только два Нас с тобою наевали Все братушки полегли С патронами напряжно Держим рубежи, сражаемся вашу Катюша. Пушка сдохла, все пиздец. Больше нечем одобиваться. Что ж, закурим, брат-боец, Нам от смерти не съебаться. Жаль, подмога не пришла, подкрепление не прислали. Что ж обычные дела нас с тобой.